Всем доброго времени суток. Дикая лиса маркиза. Дневник приручения. О, кот-то, смотри-ка, чё. Кот-то знает, когда откликнуться. Ага. Звуковое сопровождение. Начал. Вот обязательно тебе там нацарапаться. А, скажи. Подлый кот. А, подлый кот. Ветер какой-то. Дождь, видать, будет. Давай. Ну чё? Клоп что-то? Я же для тебя сделал, ты чё? Ешь давай, спокойненько. Это она кого-то стоит, боится. Давай. Чего твой кот, что тебя гладит, что ли, или что? А? Скажи ты мне. Шерстка свеженькая растет. Как бархат. Ну давай, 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 давай. Куда уже? Много еще. Много еще давай ешь. А то все коту достанется. Она же контролирует, ты что? Каждое движение контролирует. Все, что ли? Ты что? Слакала, что ли, все? Ну давай иди, доедай, нафиг. Мурья поменьше стало. Давай. Яйцо надо самое что-то. Ты вчера кот у него съел все. Ломалась она долго. Погладиться не давала. Давай, лапку ставь. Маленько холодает, на нее начинает это самое жир нападать. Когда же жарко, ломается, как злобный пряник. Ой. Да хватит, потом кота понюхаешь. Так, нос морщит, как будто неприятный. Давай еще кусочек последний. Кого там вынюхиваешь? Сейчас тебе еще одно яйцо сделаю. Куда пошла-то? Вот как последний кусочек, она все начинает это самое убегать. На ягодку еще съешь. А? Ничего она не хочет. Кот-то уже все, кот-то уже знает, что ты уже ломаться начала. Все уже наготове.
Будешь еще на эту совесть? А, вредина? Я привередина. А ты-ка что? А? Ноль эмоций. Будешь совесть? Только туда останется. М? Глазки прищурю, значит, она ничего не подойдет даже больше. Сейчас кот придет, тогда все. Дело ваше. Принимай гостей. Давай. О. Он уже знает, где что лежит, в каком месте. Видишь, как шустрый. Финик, кто доест, чтоб не пропадала. Тут ты спрячешь, ему искать. А тут на видном месте лежит. Ну, иди сюда, еще мяско есть. Иди сюда ко мне. И скорее быстренько. Иди быстренько, а то коту достанется все. Давай иди. Ешь быстрее. Коня отобрали. Иди еще ягодку съешь. А? Не хочет она. Пришурю на глазки, не хочет она ничего. Кот-то бедный, смотри, ничего нету. Давай тарелку хоть доедай. Долежи. Мало там осталось, она все съела. Ну хоть что-то. Не зря зашел хоть. Че, больше нету ничего? Больше ты ничего не ешь. Жалко мне тебе финиками кормить. Кружки собирай. Банки мясные. Финики лисе лучше, да. Ладно, короче, ничего она больше не хочет. Все, кот все доел. Коту доедать нечего.